Попроси завести. Зараз заведемо, Саша, все зробимо. Але дивися. Ну, обзорно посмотреть двигатель, как бы нормально. Смотрим внимательно. Итак, Оля. А можете завести мотора? А? Ключ є завести, можете? Бензин зараз питають. А, бензина немає. Чудо, блин, отечественной техники. Вот этого распрекрасного, расчудесного транспортного средства. Вот уже у нас тут есть. Этот воздухозаборник. Заводим мотор. Ну, так бывает тоже. Все. Аккумулятор хандец. Все, аккумулятор, да? Акумулятор еще не годный. Ясно, ладно. Купляв акумулятор, но отобрала, акумулятор купляв. А можете завести мотора? А? Ключ є завести, можете? Бензин зараз питають. А, бензина немає. На масло давление, я не знаю, что оно такое, почему оно горит. Я вроде и обороты держу, хер его знает. Так, сняли поддон картера. Ну вот так типа выглядит масляный заборник. Но я даже не знаю, вот есть здесь щели. Ну, что-то есть. Вот вам и причина потери давления масла. А можете завести мотора? А? Ключ є завести, можете? Бензин зараз питають. А, бензина немає. Все, аккумулятор, да? Акумулятор питають. Ну, для акумулятора ще не годний. Глубокая ночь. Короче, получается, добился я того, чтобы все очистить. Теперь все это чистое. Масло будет проходить. Подписываемся на канал, ставим лайк. Всем пока.